читал, ездил куда-то, работал. В 87 году я призвался в армию. Дело в том, что в то время я в комсомол не вступал, потому что не верил в эту организацию. Ну, это как штрих к моей биографии. Когда меня в 7 классе спрашивали о том, буду я вступать в комсомол, я сказал, что я даже не пионер, исключен за свободу мысли. Поэтому в комсомол я еще не достоин вступать. Но уже в 16 лет о Василии писала «Правда Бурятии». Он помог задержать шпиона, переходившего советско-монгольскую границу. Я награжден был приказом командующего Забайкальским краснознаменным пограничным округом, нагрудным знаком «Отличник погранвойск второй степени». Вот с ними я и пошел в армию. В армию меня медальным называли на присяге. На присягу я выходил уже как отличник погранвойск второй степени. В то время мы присягали Советскому Союзу. Больше присяг я не принимал. Служба в армии, как и для многих молодых людей, стала поворотным пунктом в жизни Василия Ратканова. Проходил службу в военной школе поваров, где из 144 суток, которые мы должны были там отучиться, около 70, 50 суток мы отсидели на гауптвахте, а где-то 7, суток 60-70 отстояли на тумбочке. В общем, были очень такие нехорошие солдаты. В 8 году в результате перестройки 19-й партконференции 20-го съезда комсомола, выступления Мироненко, в общем, поверили в комсомол. Эй, брат, что случилось с тобой? Я знаю, ты не заколдован. Наибольшее разочарование было тогда, да, скорее всего, тогда, когда меня сняли. В общем, когда обижают за дело. Вот когда меня уволили из армии. В общем, когда незаслуженно обижают. Вот это самое большое разочарование. Когда сняли секретарей комитета ФЛКСМ части, то есть заставили снять. Незаслуженно. То есть я считал, что я мог бы сделать еще больше. Точно так же, когда меня прокатили со званием. Точно так же, когда с работы что-то не получается. В общем, разочарований очень много. Их намного больше, чем удач. Легкой грустью осенней укрывает меня неизменно печальный шум седого дождя. Не знаю, случайно наша встреча или нет, но немного печально от того, чего нет. От того, что прошло, от того, что пройдет. Тихо осенью песню серый дождь мне поет.